Всем привет, друзья! Меня зовут Яна Джой. Не забудь подписаться на мой канал и поставить лайк на это видео. Я хочу сделать обзор на свои два слайма. Один светится в темноте, другой запах шоколада. Первый голубого цвета, второй коричневого шиммерного, на свету он становится красным. К обоим слаймам идет трубочка. Вот так вот он выглядит. Второй, точно, практически такой же. Вот. Начнем, наверное, с вот этого. Вот этот светится в темноте, но я не смогу показать, потому что я уже пыталась показать, но просто было видно только темноту. Он достаточно круто тянется, но если вы хотите, он хрустит. Кликает, но если вы хотите купить, чтобы он светился в темноте, он светится. Просто, я не смогла это снять, потому что было видно только темноту. Я попробую его надуть. Так вот он хрустит. Только перед тем, как его нужно поместить в темноту, чтобы было видно, как он светится, нужно его сначала нагреть. Вот так вот я его надула. Этот слайм мне очень нравится, вот эти два. И вот он ничем не пахнет. А вот этот слаймик пахнет горьким, именно горьким шоколадом. Сейчас мы его достанем. Чтобы я ничего не взяла. Он тоже, вот он очень круто тянется, очень прикольно пахнет. И на свету он становится красного цвета, не знаю, видно ли или нет. Он шиммерный. Мне кажется, да, что он так коричневый, но он, правда, на свету становится красным. Он кликает, тянется, и ему можно делать розочку. Как, в принципе, из того тоже можно было. Он вот, если вы хотите просто, который очень вкусно пахнет, то берите его, если вам нравится запах шоколада. Сейчас я попробую его надуть. Вот, так вот. Жалко, конечно, что не смогла показать, как он светится, но скажу вам, что я его купила за 202 рубля оба слайма. Это не очень дорого, слаймы, правда, очень крутые. Мне очень нравится. И вот, моя подруга, допустим, думает, что он вот правда не светится, но он правда вот светится. В общем-то, ребята, спасибо за просмотр. Я очень рада, что посмотрели это видео.